Добрый день, компания Дерем приветствует вас. Вот к нам пришли 3 вариатора вентилятора трактора John Deere. Будем смотреть, делать. Вот так вот. Тут он диск один, шлицо получается, должны быть шлицы, ничего не. Как вот так вот. Делаем, видите, нам доверяют, дают. Так что обращайтесь. Насосы. Сейчас как раз я вот насос вот сделал. Сниму. Добрый день, компания Дерем приветствует вас. Хочу показать вариатор трактора John Deere. Делаем. Так вот. Вот он. Уже отремонтировали. Хорошо. И такие делаем. Обращайтесь. Отремонтируем.